математику взял литературу взял пенал взял тетрадку взял все в школу можно идти учит в школе учит в школе учит в школе учитать нажал машину обижать учит в школе так телефон взял деньги столовые взял наушники взял можно идти я иду по улице, словно тюмачечий От солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очечи А в стеклах отражаются... Здравствуйте, извините за опоздание, можно войти. Середина первого урока. Почему вы опоздали? Мы проспали. Так, быстро к директору. Извините, пожалуйста, мы не больше не будем. Садитесь. <свес> да, быстро к директору. Давай, давай. Та-бум! Эй, джи-го, эй, Ребята, урок окончен. Оценки. Моисеева 5. Ура! Сидоренко 5. Ура! Михелева 5. Ура! Ставицкий 5. Слава. Матюшин 2. подведем итоги сегодняшнего урока. Камсурова 5, Баженкова 4, Лопухина троечка, ага. Филин Яковенко троечки, ну и Казаков, так как он сегодня ничего не знал, 2. А, 2. 2. а 2. 2. что за фигня, Виктор Ильич? 3. Я не хочу вообще ходить на почту на ваши уроки. Я же все надоело. Психанка. Можно. Российская судьба Александра. я Сейчас на самом деле от Здорово. С, в церковь, хотя на блок, Да, не, не знает. поколение сфлодистом. Да, нормально. Что 1900, 1900, а 1900, так, 1900, так, что, когда? что, там вечером у будет? Если университет, не будет Ну да, yeah, давай, сегодня. We'll we'll yeah. Э, учитель, потише можно, пожалуйста? Да нет, быстро в университет. Пятый yeah, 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 yeah. класс. Записываем домашнее задание. Параграф седьмой. Так, в конце урока. Позапишите, пожалуйста, домашнее задание. И выучите на следующий раз. Итак, домашнее задание. Параграф 13. Страница 314-415. В тетрадочках, в тетрадочках, в тетраде. Напишите. Yeah.